Сегодня наш третий прямой эфир, который означен прикосновением к огню, к божественному огню, к божественному прикосновению к мужскому и женскому. Об этом я сегодня очень много говорил в эфире. И это то прикосновение, которое имеет изначальную точку всего. То есть божественный огонь – это божественная искра, это творчество, это наше звучание, это то, как мы относимся к миру, то, как мы относимся к себе, это то, откуда мы берем энергию, и то, откуда мы берем свое творчество, творческое начало и любое начало. Поэтому сегодняшняя медитация, она динамическая. Не готовьтесь в эту медитацию ложиться, либо там это медитация, которую я желаю вам протанцевать, этот танец огня, прикоснуться к нему совершенно по-другому. Танцуйте, проявляйтесь как хотите. Эта медитация создана для того, чтобы повышибать все пробки, для того, чтобы божественную искру зажечь в каждом. Самым невероятным, прекрасным образом передача от высших будет идти через меня. Я еще раз говорю, сейчас прям волосы начинают дыбом вставать. Я всего лишь проводник, который провожу эту энергию для вас, но транслирует ее. Первоисточник – это всегда Творец, это мир высших и мир верхнего и нижнего мира. Все во благо и все вам в помощь, дорогие мои прекрасные. Я с удовольствием откликаюсь этой медитацией к вам. Берите ее, окупайтесь в ней, танцуйте ее и разгоняйте свой танец огня. Набирайте свою энергию для жизни, для творчества, для прикосновения к себе и к этому миру. Прикасайтесь к своим семьям, создавайте лучший продукт своей жизни, создавайте себя, создавайте свои знания и идите дальше, идите вперед. И помните, что у нас есть только сегодняшний день, сегодняшняя медитация. В моменте здесь и сейчас вы ее слушаете, в моменте здесь и сейчас вы разгоняете свой огонь, в моменте здесь и сейчас вы прикасаетесь к прекрасному. Да будет так. Аминь. Я начинаю.